Honda Freed. Калибровка вариатора. 2016 год. Тачка огонь. Красивая. Имеет такую какую-то интересную. Вот ее всегда можно узнать по вот этой выштамповочке. Вот такой. Интересное стекло отформовано. Хондовская. Такая прикольная машинка. Прикольная такая машиночка. Литье. Резина тут стоит у нас. Кардиант уже поставил парень. 185 на 65 на 15. Балка. Сзади вот так выглядит. Хоба. АВД, 4 ВД. 4 ВД. Смотрите, ребят, какая техника. Оба. Так. Семейный автомобиль имеет 1, 2, 3, 4, 5 посадочных мест. 5 посадочных мест. Вот такие штучки, держалочки специальные, дополнительные. Так, для задних пассажиров что-нибудь есть? Только подстаканничек, ремни. Багажничек маленький. Что там? Запаски, как я понимаю, нету здесь. Да, наверное, скорее всего, просто комплект. Комплект стоит. Подкачки там, не подкачки, наверное, да? Пол не скрывается, где-то там под сиденьем. Ну да ладно. Как открывается высоко. Прикольная тачка, свежая. Свежая машинка. Закрывается четко прям. Вот. Хоп. Подтяжки нету. Цвет обалденный, какой-то серебристый металлик. Прям все чистенько, все новенькое. Дисковые тормоза. Хоба. Дверь открывается автоматически. Капитанские кресла. Прикольно. Места тут, в принципе, достаточно, да? Так, есть вот такой вот в дверях подстаканник. Прикольный. Ручки. Ну, дверные карты, конечно, тоненькие. Если так посмотреть. Тоненькие. Есть еще, смотрите, шторочка прикольно. Ну, круто, круто. Сиденья такие современные сейчас, плотные. Тоже закрывается. Оп. Ручку потянул. Двигатель такой же стоит, как на обычных Хондах. Honda Fit. Есть Honda Shuttle. Вот. А-ля старая школа вот это вот. Ну, видно, что тоненькие. Тоненькие прям. Видимо, они какой-то компактный такой режим сделали. Главное, чтобы пошире было. Потому что здесь широко. Вот. Можно было бы какой-нибудь бар придумать. Итак, гибридный аппарат имеет вот. Так, покопал. Вот. Ага. Вот дверь открывается, всегда восклицательный знак появляется. Типа внимание, все такое. В общем, приборная панель прикольно сделана. Тут всякие кнопочки, тут в менюшки полазить. Мультируль прям полноценный. Есть выход из полосы, по-моему, да? Вот, есть всякое такое. Круиз, все есть вообще четко. Педали прикольные. Педали, ну коврик, конечно, не стандартный. Надо эво-коврики заказывать. Кстати, эво-коврики, ссылочка будет. Напишу здесь. Альберт четко делает. Молодец, рекомендую всегда. Парня, хорошо делает с качественным материалом. Вот есть вот такие кнопочки. Чик. Нажал, ничего не пикает, ничего не пиликает почему-то. И быстро работает. Ну-ка, быстро работает. Оп. Оп, оп, оп. Ну, это никого не удивишь. Климат-контроль выполнен прикольненько. Нету кнопки спорт. Вот единственное. Лепестков здесь нету, как на всех Тойотах. Так, что еще? Хоп, один подстаканник или два же. А где второй подстаканник? Вот это что такое? О, столик. Покушать можно, покушать. Прикольно. Только плохо, что почему один-то их два же должен быть. У меня вот так два вылазит. Так. Что еще? А, вот почему. Вот еще подстаканники есть, смотрите.
Вот подстаканник, прикольно так сделана панель, типа под какое-то такое дерево, которое уже в воде полежало там какое-то время. Оно вот становится вот таким, типа кость мамонта, блин. О, действительно, мамонт. Так, здесь у нас бардачок, ну такой, лифта почему-то нету. Сэкономили они или что, блин? Почему она так открывается легко? Нету замочка никакого. Что еще тут из ништяков? Ну все, в принципе, больше тут ничего я не вижу. Регулировка руля. Вот здесь вот такая штука. Ну чуть-чуть сейчас прокатимся, посмотрим. Снимай, пожалуйста. Посмотрим, что, как себя вообще ощущает. Так, если девушка сядет, она же будет вот так сидеть, одна голова торчать. Поэтому можно вот лифт есть. Хоп-хоп-хоп, подтянул повыше. Сел вот так по-барски. Хоп, ну-ка. С этой стороны подлокотник. Вот один подлокотник есть. Как удобно сидим. Что можно сделать? Чуть-чуть отодвинуться назад. Ну-ка, а руль что, как, в каких плоскостях регулируется? Вверх, вниз и вперед. Но я всегда вот так делаю, до упора вперед и до упора вниз. Ну, это как бы мое. Не знаю, у каждого свое. И при панель хорошо смотришь. Видно. Итак, пристегнемся. Чуть-чуть пристегнемся. Паузу поставь. Ага. Скорость включается, как у Приуса. Тоже так же. Кнопочка парковки и кнопочка драйва. Хоп, вот так. Джойстик, камера вот так включается назад. И такой приятный звук. И нарисовано вот здесь вот, как мне колеса крутятся, куда крутятся, зачем они это сделали, интересно. Ладно. Ну прикольная машинка. Сейчас прокатимся, посмотрим, резвая она, нет, полторашка же всего. Плюс робот еще. Пока пауза. Итак, после калибровочки варианта, до калибровки я не знаю, как она ехала. Но все равно для меня, как любителя Приуса, где нету вот этих всяких переключений скоростей, ну, свежак. Я чувствую свежий, прям вот ходовка такая прям сбитая, прям сидишь, балдеешь. Где-то что-то там сзади, что-то в багажнике, что-то чирикает. Ну, свежая машина, свежая. Жесткая, экономичная должна быть, потому что механическая передача сейчас какая-то произошла и на минимальных оборотах едет. Вот. Дерзости пока не будем, потому что вон камера висит. Камеру сейчас пройдем. Интересно себя ведет. Это не Prius, ребята, это другая тема, это Honda. Как этот дядька такой? Honda. Чик-чик-чик-чик. Даже вот таких вот мелочах, как звуковой сигнал, как отрисована панель приборов. Вот такие вот мелочи есть. Приятные мелочи, так скажем. Вот. У Toyota как-то попроще, по-моему, это все сделано. Вот щелкает передачи. Хоп, раз, два уже вот это уже третье. Это как я на механике бы сейчас ехал. У кого была механика, те лайк ставьте, пожалуйста. У кого жулька была, особенно самое прикольное, со второй на третью переключать. С третьей потом бах на четвертую. А тут 6 ступеней, по идее, должно быть. 6-ступенчатый робот. 6 ступеней переключает. Представьте, какая это экономия. Последняя передача чуть ли там не прямая, если она. Я технически как бы не изучал этот момент, но знаю, что тут просто вот и пошла. Ну, интересно. Это еще 4 ВД, ребят. Это вообще четко 4 ВД. Можно везде лазить. Вот впереди тоже Honda едет. Обрати, пожалуйста. Вот впереди Honda едет. Но это обычная, потому что шильдика нету у него. Шильдика нету, гибрид. Поэтому не так интересно. Простой вариатор. Ну, кто боится, в принципе, там батарейки и так далее. Машина свежая. Здесь установлена литий-ионная батарея. Литий-ионная. Проходит вот столько времени. Мохкурдук называется. Правильно, не знаю. Короче, много времени пройдет до тех пор, когда она закончится. Поэтому единственное, моменты есть по температурному режиму, но это как бы
никого не волнует. Главное не бросать такую свежую машину там на улице в замороженном состоянии. Вот. Ну а внешне, в принципе, свежая машина. Это конкурент, получается, Toyota. Подожди-ка. Toyota Sienna. Конкурент Sienna получается. Есть Toyota Sienna, тоже такое же исполнение получается салона. Поснимай, пожалуйста, там сзади. Вот такое же у Toyota Sienna исполнение получается тоже. Сзади 2 человека. И бывает вот это капитаны получается здесь. В этом именно. А бывает просто сплошной ряд. Получается как виш. Прям столько же человек можно перевести, как на виш. Ну только тут чуть-чуть ходовая часть по слабее, мне кажется. Потому что у Фриды что-то было с пружинами там задними. Плохо она вот так вот скакала. Вот, может какие-то подбором каких-то других пружин можно. Ну, в принципе, кто ездит на этих машинах, тот знает, что это такое. А машинка сама по себе, ну, реально свеженькая, прям. Ну, кайфуешь. Это та же Sienna, грубо говоря. Только Sienna, она от Toyota. И там 1,5 стоит. В принципе, то же самое. Но тут вот он. Интересно он едет, интересно. Вот. Ну все, в принципе, можно завязывать. Обзорчик такой. Я почему начал снимать вот Хонды, потому что стал заниматься калибровкой вариатора, точнее, калибровкой робота. Обращайтесь. Программа есть, делаю недорого, беру, так скажем. Вот, быстренько все объясняю людям, если что надо. Ну и вообще как бы обслуживание никто не отменял, потому что если вы поменяли масло в коробке и масло, ну не масло, получается тормозную жидкость, то по-любому надо калибровать. Вот. Это стопудово. У Toyota не надо ничего там калибровать, у нее просто нету робота. А здесь робот, потому что, ну, должны понимать, что Toyota все захапала. Планетарную передачу только Toyota может в двигателя ставить, потому что это патенты. А механическую коробку передач все, это, грубо говоря, механика, робот, просто там какой-то исполнительный механизм происходит, который за тебя эти скоростя переключает. И все. А по сути это та же механика, тем же сцеплением, в принципе. Не знаю, зачем они это выбрали, но в принципе я еду сейчас, вот газку дал, она поехал. Хоп, переключилась, куда ей там надо. Какую скорость надо найти, нашла. А в потоке движения тебе какая разница? Единственное, то, что тут все-таки замечаешь вот эти переключения. Для меня это, для приусовода, для меня это как бы диковато. То, что мне никаких рывков не должно быть, никаких пинков. Вот в таком формате, как бы для меня дико. А то, что это свежая машинка, вот даже просто посмотреть на один просто тупо руль здесь, сколько здесь всяких кнопочек, как это все прикольно сделано, то уже понимаешь, что машина четкая, классная, свежая. Даже просто посмотреть вот на панельку вот здесь, вот как это все отрисовано, как это выглядит. Ну, свеженько все. Все под рукой, сидишь. Ну, так же, как в Сиенте. У меня вот Сиента была там, как-то я катался на Сиенте, мне понравилось, тоже как свежая машина. Ну, тут уже хозяин барин, ну ладно. Вот он как-то вот это вот делает, вот это вот газку, когда даешь. Вот он делает вот эти переключения, чтобы коробку там ничего не делать, он как-то сам переключает, сам находит, какие ему надо передачи. Вот. Но чек не загорается, самое главное, уже специально для себя как бы проверить, то, что прокатиться, чтобы чек ничего нигде не вылез, потому что ноутбук с собой вот взял, мало ли, пробная проверка. Вот. А то, что парень приобрел в семью такую тачку себе, ну, 1 200 000, говорит, стоит она своих денег или нет. Но сейчас в реалии, как говорится, войны там какой-то непонятной, холодной или какой там коммерческой войны, вот такие цены. Ну, успел. Может быть, дороже, дешевле вряд ли, наверное, сможешь купить вот именно вот такую комплектацию, чтобы свежая машина была. Навряд ли, наверное, 1 200 000 это в принципе сейчас ее такая реальная цена, потому что пошлины подняли и прочее десятое. Как-то так. Ну все, хватит болтать, будем прощаться. Обращайтесь на
калибровку робота. Да и вообще, смотрите YouTube канал. Всем пока. Так, что еще? Датчики столкновений есть или что? Что это такое? Вот это что такое? Датчики есть. Вот это что такое? Сигнал? А, нет? Что это такое? А, такая, типа видеорегистратор, что ли? Кстати, Наверное, регистратор, наверное, да, японский. Тут флешка, вот она. Чик-чик, можно ее сюда втыкнуть, но ее здесь нету. Это, походу, видеорегистратор. Вот к этой кнопочке есть еще. Да, я, кстати, забыл отметить, вот такой вот есть вот бардачок прикольный. Но он сам падает. Прикольно. Вот это сонары, по-моему. ну, вот этот Что это? нештатный, компьютер какой-то, короче. А, нештатное что-то, да? Угу. Ну все, комплектация четкая. Подогревы сидений, 2 двери. Ну, единственное, руля нету. Ну, это бюджетный сегмент, так скажем. Фриджи получается же маленькая. Вот. Но семейный автомобиль. Сзади вон. Сколько, смотрите, можно тут посадить народу. И всем над головой самое главное место будет хватать. Смотрите, у меня над головой тут вообще, блин. Я хоть подпрыгну, блин, а меня даже не достану никак. В общем, ну все, буду прощаться. Александром, спасибо за обзор тебе. За возможность прокатиться на этом свежем аппарате. Все, катайся, не ломайся, если что, обращайся, всегда на связи.